Хочу представить вам книги из моего детства, все, что у меня сохранилось. Но вот именно вот эту книгу, это я покупала уже на Авито. Это репринт издательства АСТ. Художник Рудаченко. Книжка «Вырубка». Как мне нравились вот эти поросята. По-моему, самое лучшее исполнение, самые лучшие рисунки к этой книжке. Очень удачные. Ну или может быть потому, что мне эта книга любима, зачитана с детства. Больше не воспринимаю никаких других поросят. Бедный волк этот. Да, вот это я тоже помню, как они прятались. Здорово. Выписывали журнал «Костер» мне родители. Сохранился только вот первый номер, к сожалению. Но на Авито смотрела, что люди продают. Так что можно найти все номера этого детского журнала. Так, это, по-моему, какой-то 90-й год. Впрочем, не так уж и древний такой журнал. Выписывали ежемесячно, ждали, бросали нам его в почтовый ящик. Вот, здорово, как я ждала, все было интересно. Все читала, каждую страничку, смотрели рисунки. Ответы, какие-то задачки решали. Так, следующее. Колобок. Издательство «Детская литература». Очень крупный шрифт. Рисунки Рачева. 88 год. Немножко порвалась под грязь. Так, 83 год. Птица под нашим окном. Следующее. Русские народные сказки. 86 год. Куйбышевское книжное издательство. Гуси-лебеди. Теремок. Петух и жерновцы. Лиса и журавль. Колобок. Лиса и тетерев. Мужик и заяц. Гаршин. Лягушка-путешественница. 87 год. Как красиво. Как я люблю такие деревенские пейзажи. Поля, леса, домики. Очень красивая книга. Очень красивые рисунки. Библиотека детского сада. Здесь, к сожалению, не осталось обложки. Путаница. Какой красивый. Еще одна версия. Еще одна книга «Путаница». Интересные
Тоже без обложки. Мой Дадыр. По-моему, это художник Евсеев, если я не ошибаюсь. У меня есть такая книжка, наверное, дальше она будет уже с обложкой. Искала специально на Авито. Так, Снегурочка. 90-й год. 90-й год. Статистка малыш. К сожалению, не сохранилась обложка. Был же такой вот у меня журнал «Забавы» со всякими ребусами, со всякими какими-то интересными заданиями, которые нужно было выполнять. Кроссворд. Балакова такой журнал издавали. Тоже мне родители выписывали. Фокус-покус. Какие-то рассказы, оригами. Читайте по ушам. Здесь ответы. Такой интересный журнал. 93-й год. Так, еще. Интересный крокодил. 82-й год. Сохранился. Всем, наверное, тоже известный журнал «Веселые картинки». 86-й год. Тоже так любили. И в этом журнале, по-моему, были книжки-малышки. В середине мы вот так вот вытаскивали, разрезали, сшивали. «Веселые картинки», кстати, выходят и по сей день. Есть современные журналы, можно купить. Еще мне нравились журналы, в которых была вставлена пластинка. «Приключения Незнайки». Тоже комиксы. Игры ребусы. Здорово. Цветик-семицветик. Москва. 91-й год. Малыш. Тоже книжка «Вырубка».
Дедушка Маза и Зайцы, Некрасов. '87 год. Очень крупный шрифт. Так, вот у меня моя книжка с обложкой. Так, сейчас хочу посмотреть, кто там художник. Здесь об этом сказано. Да, Елисеев. Художник Елисеев. Цена 20 копеек. Летучий корабль. Следующая книжка, 89 год. А вот это уже книжка репринт. Корней Чуковский. 2014 год. Издательство Мелик Пашаев. Мелованные странички, бумага мелованная. Тоже у меня была такая книжка, только маленького формата. По-моему, это серия «Мои первые книжки» или мамины книжки. Еще была такая серия у нас. Либо «Читай сами». Тоже забыла.